Всем привет! Практически всегда удачный, хороший ремонт, квалифицированный ремонт изначально обусловлен тем, что надо найти правильно неисправность. Если вы правильно ее определили, заменили нужные детали, либо их восстановили, неважно что, короче, устранили эту неисправность правильно, то у вас техника, как правило, дальше работает очень хорошо и долго. Сегодня вот у меня такой показательный случай уже был. Человек с утра принес в коробке 260-го разобранный до гайки. Неправильно определил неисправность, соответственно, он ее разобрал. Что делать вообще не стоило. Так вот, давайте расскажу, как можно иной раз послушать двигатель, чисто двигатель голый, и понять, есть ли в нем посторонние звуки или нет. Ну как, может быть, не все это смогут делать, но кому-то, возможно, это поможет и предостережет от ненужной разборки двигателя и попадания на деньги. То есть, получается, разобрал, посмотрел, ну, что смотришь, собирай, починили. Все равно ничего не понимаем, ничего не видим. А собрать уже иногда и не могут. Как вот сегодня с утра у меня было повреждено колено при разборке резиновое вот здесь. И сальник один, отверткой заковыряли. Ну то ладно, мелочи. Значит, в чем основная причина посторонних звуков при вот обычной заведенной пиле, без шины, без цепи? У нас очень часто на всех пилах лишние звуки посторонние издает вот этот узел, то есть сцепление. Там грузики на пружинках, тут вот болтается, корзинка иногда постукивает и так далее. И вот это все мешает слышать. И человек вот этот вот звон на работающем моторе принял за развалившийся подшипник. На самом деле, вот он правильно сделал, что обратил внимание. Только вот разобрал он зря. Надо было вот снять сцепление, разобрать все и послушать сам двигатель. Давайте я вам просто для примера сейчас заведу вот ее в таком виде и потом скину и заведу еще раз, и вы разницу сами услышите. Вот такой вот звон. Это еще, я вам скажу, не сильно подношено сцепление видно. Ну, оно не то, что не подношено. Тут стоит сцепление абсолютно новое. Почему? Потому что старое развалилось. Вот оно, кстати, на столе лежит. Там пружинки разлетелись, и червяк маслонасоса обломало. У меня здесь, кстати, вот сейчас червяк просто снял. Так, вот у меня сцепление стоит новое. Обратите внимание, оно не будет греметь. Если у вас стоит подношенное сцепление, где что-то немного болтается, пружинка тут вот ушко проела или что-то подобного рода, у вас еще оно будет издавать дополнительные звуки. Так что, несмотря на все вот это, то, что вы слышали, даже было не особо громко. Вот, слышали, разница очень хорошая, и очень хорошо слышно, что исчез именно такой металлический лязг с этой стороны. Так что кому-то на заметку, если услышали посторонний звук, обязательно ищите, откуда он идет. И для того, чтобы не промахнуться, вот проще всего методом исключения. Взяли, сняли сцепление, послушали, ничего не гремит, разбирайтесь. Если слышите опять же какие-то посторонние звуки, то тогда все понятно, они у вас откуда-то из двигателя.